КПВВ Зайцева – один из самых загруженных пунктов пропуска. Об этом свидетельствуют как сводки Госпогранслужбы, так и отзывы волонтеров и фотографии в соцсетях. Около 4 тысяч человек и полтысячи транспортных средств. Столько за сутки пропускает на подконтрольные украинским властям территории пункт пропуска. Немного меньше людей передвигается в сторону Горловки. Однако ситуация меняется. Мы прибыли на КПВВ около 16 часов. Во второй половине дня скоротать время в очереди помогают уличные торговцы. Здесь и напитки есть, и даже шашлык по 21 гривне за 100 граммов. Что чаще всего люди у вас покупают? Покушать, мороженое очень, напитки, водичка. У людей в очереди мы спросили о работе пропускного пункта. А вот в очереди долго приходится стоять? В среднем часа два. А там насколько быстро пограничники документы проверяют? Очень быстро. А вот вы в курсе, там что-то оборудовано? Туалеты, медицина? Да, водичка питьевая, бесплатно туалет. Все, все есть. Оборудовано все красиво, все нам нравится. В очереди простояли, вот очередь наша дошла. Проезжаем быстро, можно так сказать. Сейчас все есть, там и туалет даже. Чисто, все нормально. Вот. Как рассказали пограничники, на КПВВ работают волонтеры и сотрудники организации ⁇ Врачи без границ ⁇ но после 16 часов мы их не застали. В очереди на проверку стоят все, и дети, и взрослые, и люди с инвалидностью. Пограничники говорят, отношение к ним особое. Если возникает большая черга и в черзі є вагітні жінки, діти до року та инвалиды с явными ознаками инвалидности, до них принимается рішення і їх намагаються быстрее оформити на виїзд або на в'їзд в України. Во время съемки пограничники и сотрудники фискальной службы как раз осмотрели авто с пассажиром с инвалидностью. Впечатления у женщины такие. Я инвалид колясочник, и поэтому как бы, ко мне было внимание, можно сказать, повышенное. Поэтому культурно все, цивилизовано на уровне, поэтому просто замечательно. Во время осмотра автомобилей часто находят запрещенные предметы. Как говорят пограничники, их стараются ввести с неподконтрольных украинским властям территорий. Боеприпасы находят, комплектующие до э, ручных, до малокалиберных винтовок, э, наркотические засоби, сильные психотропные речевины выявляются. В начале съемки мы оставили машину в конце колонны автомобилей. Спустя полчаса очередь заметно подвинулась.